Почему из Сталина 100 евро, а из Германии 60 евро? То есть нет ли такого, что есть монополист в Эстонию ездит и такие цены стоят? Ну, во-первых, допустим, в Париж, из Парижа до Киева 120 евро, хотя там 2500 километров, а до Таллина 1700. Там Амстердам 170 евро, нет, даже Амстердам 120 евро. 115 евро есть Амстердам. Дальше там Брюссель 120 евро, хотя это дальше, чем Таллин. То есть цены плюс-минус одинаковые. Киев, Стамбул, там тоже есть по 80 долларов, есть по 95 евро. До Вены 65 евро, но там ближе ехать. То есть, ну, в какой-то мере, да, то есть на, на Таллинн, на Эстонию меньше выбор, там меньше конкуренция, ну, так там и живет, там, украинских беженцев, по разным оценкам, там, 60-80 тысяч человек, а в Германии 2 миллиона, там есть кого возить, ну, и там и конкуренция, да, действительно повыше, но, опять же, это зимой стоит из Германии в Киев 61-62 евро, по 50 евро даже есть в феврале. А летом таких цен не будет. Летом будет 120, 135, 150 евро и выше. А в Таллин так и останется 100 евро круглый год. Поэтому ну, в чем-то может есть несправедливость в том, что зимой в Таллин и Сталина не дешевее. Да, ну зато летом не дорожает. А в Германию, да, цены более такие динамичные. То есть сейчас вот из Германии до Харькова вообще за 74 евро можно доехать, допустим, из Штутгарта. Это я не знаю, сколько там тысяч километров, где Штутгарт, где Харьков, да, 74 евро, есть такое там, да, Запорожье 78 евро, до Одессы сейчас за 60 евро можно доехать. <coughs> ну, ну, вот конкуренция, да, так цены меняет на зиму. Цены можно проверить на сайте rubicon.com.ua.